Гири. Всем хлебушка, а с вами я. Сегодня мы попробуем поиграть в игру Clash Royale. Точнее, Clash Royale. Ну, точнее, Clash Royale, да, Clash Royale. Извините за мою безграмотность. Сыграем быстрый бой. Бля. Все нашел. Ну там 2К ММР это немного в доте. Блять, таких багов будет много. Извиняюсь за маты. Я просто немного... что за говно? Что за говно? Что за говно? Что за говно, блин? У меня только рыцарь 3-го уровня. А, 4-го. 4. Да куда ты там пушишь, идиот? Сюда надо идти. Хотя не быстро запушит. Все, мы легко закончили этот бой. Пока, дураки, блядь. Извиняюсь опять за мой мат. Ну ладно, подождем. С собой. Пацаны, давайте. Все, мы вернулись к Clash Royale. Я ему написал: я про, а ты тоже. Да, я открываю золотой сундук. Якобы оттуда там... одна редкая! Ладненько, чё? Бой. Ищем противника. Все, мы нашли. О, блин. Все плохо. Все, кастуем армию. Почему я именно вот такую вот? Потому что как бы оно защищает первый слой, наносит немного урона, и как бы и рыцарь, он как бы сносит башенку. И я всегда с этой стороны атакую, где сейчас идут мои братаны. Ну так их назовем. Но Валькирия, она прям держится молодцом. Я бы ей награду вручил, если бы мог. Смотрите, что умеет мой братан. О, блин. Ну, я быстрее распушу, чем они. Все, мы закончили. Я победитель, я великий магистр, стрельмейстер. Вот, кто играл в Соус Парк, тот знает, откуда это слово. Ну, кто фанат и играет каждую игру серии. Ну, в магазине я ничего не покупаю. О, Омега.
Значит, Омега захотел подраться. Ладно, антихайп. Альтернативная женщина. Женщина, альтернативная женщина. Вот я сюда ставлю дракошу. Я в этой части думаю, чтобы как бы моих расфидить миньоны. Ну их в принципе легко победить обычными персонажами. Эти наши персонажи без перка. Нет, не имеют они никакого перка. У них нет перка. Из-за этого они плохие. Но они сносят прям пушинский урон. Приличный урон, но он расфидит по армии. Так, как справляться? Вам надо сделать какой-то обход, чтобы сразу мини-пека. Опа! Мы убили, допустим, персонаж как мини-пека, который снимает там по урона за пару ударов. За пару ударов кого-то там убивает. Мушкетер. Мушкетер тоже, в принципе, неплохой вариант. Мушкетер же убивает. Ладно, я не знаю. Слова России. Понятно. Блин, так он же во второй арене. На второй арене. У него ж кубков дофига. На Clash Royale. Я потратил на вас карты. Давайте, убивайте. Пушьте, где ваши действия, карты? Карты, где? Где вы? Расфиженный идиот. Он ходит только этими бабками, скорее всего. А дракошу они никак не ожидали. Ну все, у меня, в принципе, враг. Блин, идиот. Я поставлю на паузу из-за того, что я сейчас напишу кое-что в чат. Скидыч. Короче, мы с ним немного побатлились. Я, покажу батл. Я тогда не был, я на первой арене, если что. Спросите, как я на этой оказался? Это... Я не знал, что такое торнадо, именно из-за этого я пикнул. Торнадо. Помощь! Либо это я его убил, либо они... Восемь, 800. 8. 55001. 8. 800. 00333 555. По 2000% можно деньги у нас взять. 800 по 0. Если деньги не вернешь, мы захватим твою мать. Помнится из сериала «Бесит». Еще там что было? Где деньги, мразь? Помню. Он на 3 мушкетеров хватил. Копье на 3 мушкетеров. Я тогда в него выстрелил. Вся вода в мировом океане стала колой. Ну, ладно, я ускорю процесс. Не, даже больно. Как вы видите, он меня уже расвидел, точнее распушил. Ну, ребята, добавьте немножко позитива. Ладно, я не понял, это сейчас баг случился.
бесит. И вот так я проиграл. Я не буду показывать, что я там писал ему в чате. Ладно, еще 2 катки в бой. Емелюшка, Емелюшка. Так, ну вот. По крайней мере, я могу легко вот такой вот Energy Smart. Emoji Smart. Emoji Smart. Emoji Smart. Emoji Smart. Emoji Smart. Но по-любому выиграет же они. Они по-любому выиграют. Пека. Мини-пека. Мини-пека. Моя мини-пека убила своего брата мини-пеку. Ну, все, у них больше шансов побольше. Теперь у них, наверное, 0 шансов. Из-за моего... Кстати, вот это вот, который сейчас пушит мою башенку, которая с другой стороны, ну, которого сейчас мой дракон убил. Они, дракон и тот чувак на лошади, они попадаются в начале игры. Это зависит от нашей удачи. Ну, это зависит от разработчиков. Комах. Аллах Акбар. Аллах Акбар. Пека или я убью? Я, скорее всего. Блин, чего они пеку ставят против дракоши? Очевидно, кто выиграет. Очевидно, кто выиграет. Я или пека? Конечно же, я. Все, ведьма. Все, ведьма пром. Газпром нефть. Нефть. Газпром нефть. Газпром нефть. Газпром нефть. Газпром нефть. Нефть. Нефть, блин. Нефть. Нефть дайте, нефть. Нефть. Нефть, пожалуйста. Нефть. Пожалуйста, нефть. Блин, я не могу выиграть. Это вонючего долбосрана. Смотрите, какая там движуха стоит. Даже я вмешиваюсь своими армиями. Ха-ха. Блин, ну я не могу ничего сделать. Ни я, ни он не выиграет. Скорее всего, он выиграет. Я даже трогать ничего не буду. Ладно, на этом мы еще немножко посидим в Клэш-Рояле, поговорим с нашим дружком, если он тут. Восемь минут назад я ему написал: ты тут? 8 минут назад, шучу. Сверхчувствительные весы. Ладно, следующая серия Clash Royale. Royale выйдет не скоро, так что адьос. Точнее, скидыш.